Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Это была недооцененная в общественном сознании наша огромная дипломатическая победа. Я вам напомню, что начиная примерно с 2023 года все наши, это важно, не только наши враги, но и наши друзья настаивали на том, что сначала прекращение огня, а потом переговоры. То есть прекращение огня как условие переговоров. Наш министр иностранных дел после срыва Стамбула-1 сказал в 2022 году, это было в июне, по-моему, он сказал, в следующий раз такого больше не будет. То есть мы будем вести переговоры, но не просите нас о прекращении огня. И несмотря на реально, на нас давило НАТО, на нас давил БРИКС, я про друзей сказал. То есть толкали к этому все. Мы не поддались на это давление и сохранили этот уникальный и очень важный для нас статус-кво. Знову у кремлівських шпигунів успішний успіх і перемога на чергових переговорах в Женеві. Але і є нюанс. По-перше, сам факт переговорів – це не перемога жодної зі сторін. Це дипломатичний процес. Перемога – це зафіксовані рішення, підписані угоди і виконані зобов'язання. А нічого цього нині немає. Тим часом росіяни. Как вы знаете, переговоры шли 2 дня, очень долго вчера, в разных форматах, и вот еще сегодня, около 2 часов. Они были тяжелыми, но деловыми. В ближайшее время состоится следующая встреча. Это все, что мы хотели сказать. По-друге, Росія жодного разу не продемонструвала готовності реально зупиняти бойові дії. І саме тому розмови тривають, бо довіри то нуль. Але путіністи кажуть ось це. Мне не нравится Женева. Мне не нравится, что для того, чтобы оказаться на переговорах, притом понятно, что мы вынуждены это были сделать, но по просьбе американской стороны, потому что они параллельно проводят еще переговоры, это такой наш жест доброй воли. Но европейцы, на мой взгляд, показали презрение американцам. И показали свои истинные отношения вообще к этим переговорам, когда заставили нашу делегацию 8 часов лететь в Женеву. То есть надо было лететь в обход всего, чтобы зайти через Италию. Заметьте, Мелоуни не присутствовала на Мюнхенском шабаше. Ее там не было. И пролетели как раз через Италию. Это что хотят показать демонстративно эти жалкие европейские нищенки, которые решили не пропускать наш самолет? Они что хотят показать? Они считают, что точно так же они обойдутся с нашей ударной авиацией, с нашими ударными дронами, что ли? Совсем уже обезумели. При этом собрались, там, 3-й раунд переговоров. Причем мне не нравится Женева, потому что Швейцария перестала быть нейтральной. Она потеряла этот статус, введя санкции против России, и многовековой наработанный опыт просто выбросили в ничто. И мы им это никогда не простим и никогда не забудем. И весь швейцарский бизнес со всеми их часами, шоколадами и банками пошли вон. Происходят переговоры, а эти переговоры кому нужны? России, да. России необходимо, чтобы были выполнены ее требования, и мы сказали. Если дипломатическим путем хорошо, нет, и решим военным путем. Украине? Какой Украине? Оказывается, делегация разделена. Оказывается, Буданов хочет скорее мира, а другая часть делегации нет. Ну і третє. Пропаганда навмисно підміняє поняття. Вони просто продають своїй аудиторії сам весь цей процес як результат. Це класична технологія. Якщо немає перемог на фронті і немає економічних проривів, оголоси перемогою сам факт, що тебе ще терплять за столом переговорів. І знову поширювати спотворену правду. Если мы в каких-то частях Украины не успели продвинуться и не успели эти территории вернуть на историческую родину, то в таком случае на историческую родину надо во все больших масштабах возвращать людей с Украины. И здесь нам есть на что посмотреть, в том числе на свои собственные нормы. Потому что чем больше людей с Украины идет к нам, а не на Запад, тем больше будут принимать участие в дальнейшей нашей жизни. Мы же знаем, что сегодня путь на Запад для украинцев относительно открыт при всех мерах Зеленского. Путь в Россию,
он идет только через аэропорт Шереметьево. Конечно, в период военных действий вопросы безопасности должны стоять на первом плане. Но надо понимать, что они не должны препятствовать, что за деревьями надо видеть лес. Не должны препятствовать тому, чтобы все большее число людей переходило на нашу сторону. Ведь это наши люди, мы это знаем. И если они на какое-то время оказались в плену чужих мыслей или чужой страны, по сути чужой, по своим основаниям, то надо как можно больше сделать для того, чтобы они вернулись. Тож вітаю! З вами я, Інна Набок. І тут ми з вами руйнуємо фейки пропаганди і дивимося, як впевнено Російська Федерація котиться на дно. Ну і як війна, яку розпочав Путін, повертається додому на болота. І не тільки у вигляді дронів, бо вся Російська Федерація тріщить по швах. Исчезновение обеспеченных. То есть остаются супербогатые, близкие к правительству, и остается основная масса очень бедного населения. Среднедоходных будет меньше, к концу этого года, я думаю, будет еще существенно меньше, потому что очень многие не выдержат ужесточения условий для малого и среднего бизнеса, вот эти все отмены льгот по НДС. Меняется вообще сейчас ситуация стратегическая, к сожалению, в очень неприятную для нас сторону. К сожалению, с экономикой Российской Федерации, как мы предсказывали, творится лютый трэш. У нас доходы бюджета жутко падают. СВО зашло в такую опасную для нас фазу, она длится уже скоро 4 года, уже даже календарно. Ну, приплыли. Хотели сделать, чтобы операция на Украине стала верхом, апогеем, сверкающим апогеем нынешнего президента Российской Федерации. Собственно говоря, получилось, что это уже конец эпохи, что война переходит в конец эпохи. Сейчас в Российской Федерации набирает силу страшенный экономический кризис. Уже новости о взятии какой-то там деревни на запорожском направлении, да, с фронта уже не кажутся важными. Важно уже другое. У нас доходы бюджета жутко падают. Дефицит российского бюджета в январе предварительно составил 1,7 триллиона рублей. Падают доходы бюджета. Поступление, согласно прогнозу Минфина, окажется на 11,6% меньше, чем в январе 2025 года. В общем, положение становится достаточно, друзья мои, скверным и напряженным. Отже, на Росії щонедень та крах імперських амбіцій Путіна, причому у всіх сферах їхнього нікчемного існування. І більшість російських чиновників вже навіть змирилися з цим. І тут, увага, це кажу зараз не я, а самі ж російські депутати. Ось вам свіженька заява депутата Гурульова. Большинство чиновников сегодня стараются не принимать никаких решений. Это правда такая наголимая. И вообще, если брать в общем, то основная задача чиновника – ничего не сделать. Вот ничего не сделать. Это, причем эта болезнь захлестнула у нас очень сильно. Почему ничего не сделать? Вот ты целый год бегал, потел, там что-то писал, говорил, там, ну и так далее и тому подобное. На выходе ноль. Ты ничего не сделал, ты красавчик. Потому что как только ты что-то создал, сделал, построил, завтра у тебя все надзоры, завтра у тебя счетная палата, завтра у тебя казначейство, завтра у тебя прокуратура. И тебе в лучшем случае выпишут административку, хуже что? На уголовку. Посадят. И вот здесь, наверное, ну, не знаю, должна быть какая-то вот предел совести. Мы же вообще совесть в этом вопросе, да, в последнее время такое слово не употребляем. Як вам? Напишіть у коментарях. Я ж, повертаючись до перемовин в Женеві, додам. Це не тріумф Кремля, як кажуть пропагандисти. Це лише чергова спроба цивілізованого світу знайти вихід із війни, яку розпочала Росія. Але в цей же час світ чомусь закриває очі на те, що росіяни досі вбивають українців. І, на жаль, вперше з 2014 року росіяни виступлять на Паралімпіаді під своїм прапором. І білоруси, до речі, теж. Бо 6 російських та 4 білоруських спортсменів візьмуть участь у Паралімпіаді 2026. Як розумієте, московити тепер святкують ще одну перемогу. Всегда мы нашим спортсменам говорим, чтобы они достойно выступили, достойно представляли нашу страну, чтобы были красиво одеты, красиво говорили, интервью давали и очень были доброжелательны со всеми членами других стран, других делегаций. Это, наверное, самое главное. А результаты сами по себе придут, ребята хорошо подготовились. А я от дивлюся на це і виникає головне запитання. А як взагалі світ до цього-то дійшов?
Після анексії Криму у 2014-му, після системного допінгового скандалу, після повномасштабного вторгнення у 2022 році саме ж спорт став одним із інструментів міжнародного тиску. Росію відсторонювали, обмежували, змушували виступати без прапора і гімну. І це було чітке повідомлення – агресія має наслідки. А тепер відбувається поступове повернення Росії і символів. Формально це, звісно ж, пояснюють індивідуальним підходом, відсутністю колективної відповідальності спортсменів і навіть гуманістичними принципами спорту. Але давайте відверто, у великій політиці символи – це ніколи не дрібниця. Прапор – це ж не просто тканина, це держава, це режим, це зрештою легітимність. А прапор Росії – це прапор країни-вбивці. Але, як бачимо, світ так вже, схоже, не вважає і шукає баланс. Та поступово таки повертається до формули «спорт поза політикою». Але правда то в тому, що у випадку з Росією спорт давно став частиною політики. І кожен піднятий прапор – це не лише про атлетів, це про сигнал. Наскільки довго міжнародна ізоляція може тривати і де тоді проходить межа принциповості. До речі, міністерка культури Великої Британії вже на це відреагувала і назвала це рішення абсолютно неправильним і навіть закликала терміново його переглянути. Бо поки російський прапор підніматимуть на спортивних аренах Італії, це ж прапор, який щодня вбиватиме українців і руйнуватиме наші міста. Ну а рупори Путіна, до речі, закликають до цього ще більше. Ну і так як я згадала про білорусів на Паралімпіаді, не можу оминути новину і про їхнього картопляного фюрера. Бо вчора стало відомо, що президент України Володимир Зеленський підписав указ щодо застосування санкцій проти самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Санкції застосували, зокрема, через розгортання в другій половині 2025 року системи ретрансляторів для керування ударними дронами. Ну а це збільшило можливості російської армії завдавати ударів по північних областях України. Санкції проти Лукашенка передбачають, зокрема, позбавлення державних нагород України, заборону в'їзду в Україну, блокування активів та заборону користуватися і розпоряджатися ними, а також повне припинення торговельних операцій, запобігання виведенню капіталів з України і заборону заходження військових кораблів і літаків, а також припинення культурного, наукового та спортивного співробітництва. А от термін застосування санкцій безстроково, але частина санкцій на 10 років. Ну і на болотах знову понеслося. Зеленский вообще не украинский лидер. Он не лидер Украины. Почему? Потому что на самом деле было бы правильно, да, наоборот, оставить какие-то контакты с Минском, наоборот, так сказать, рассматривать Лукашенко в качестве возможного там посредника или, может быть, страны, по крайней мере, с которой не портятся полностью отношения. Потому что все равно же там Беларусь, хотите не хотите, а с севера, так сказать, граница нависает. Нависает, ну и потом ни для кого не секрет, что первоначально как бы наши войска заходили с территории Белоруссии, как бы, да, значит, ну это очевидная вещь. Вот такие дела. То есть вот тебе зачем, спрашивается, вот совсем и полностью и раз и навсегда именно сейчас обострять эти отношения, разрывать лично с ним? Может, тоже там, знаете, его там накачивают всякой ерундой, потому что я слышал, что значит, Запад, поляки, в частности, литовцы, большие друзья Белоруссии, по новой, там же скоро будут выборы опять в Белоруссии, как бы по новой рассматривают, вот, а как бы им вот зайти вот на эту тему опять, вот в тот раз не получилось, а как бы опять зайти вот на эту тему, может новый какой-нибудь переворот замутить, да, там повозбудились вот эти все белорусские оппозиционеры, вот, и, значит, всякая разная шушера такая там завозилась, вот, может быть, сюда же тоже все это можно прилепить, но еще раз подчеркну главную мысль. Зеленский не лидер Украины. Вот. Потому что, на самом деле, он делает очень много шагов, которые, ну, понятно, спасают, может быть, лично его или лично ему, продлевая там политическую карьеру, но в целом для України, ну, только вредят. А ось як зараз коментують білоруські депутати це рішення. Ну, тобто нікчемні підстилки Лукашенка. Зеленский ввел санкции в отношении Александра Лукашенко. О, как произошло, какое событие. Как мы воспринимаем это в Беларуси? С улыбкой и юмором. Зеленский, он прекрасно понимает, что если бы сегодня были выборы на Украине, и в них участвовал Александр Лукашенко, он бы набрал более 90% голосов. А Зеленский 3-4, потому что его все уже ненавидят, он уничтожает собственную страну. Второе, все украинцы понимают прекрасно, сколько сделал Лукашенко для украинцев и для Украины.
тысячи сегодня нашли приют в Беларуси, живут и мечтают, чтобы вся Украина когда-нибудь бы жила как Беларусь. Третье, он пытается сорвать переговоры. Вот по Женеве это видно. Все делает, чтобы сорвать переговоры. И он видит, как один из механизмов продолжения этой войны – провокация и втягивание других стран. С Беларусью не получается. Переворот государственный провалился. Попытки после госпереворота поменять власть, задавить нас экономически, каким-то другим способом провалились. Какие санкции, Зеленский? В отношении Беларуси с 2020 года ввели разные страны санкции, но все планы провалились. А что Украина может? Экономически ничего, потому что она полностью зависима сегодня от Запада. Как-то еще повлиять на ситуацию в Беларуси? Ну, единственное, что вы можете, это встретиться с нашей женой Шарикова, Тихановской, с ней пообщаться і вместе выпить чая. Но ни она, ни Зеленский ничего в Беларуси никогда решать не будут. Але ви ж знаєте, що б там не волали пропагандисти, як би не біснувалися у своїх ефірах та не погрожували нам та нашим партнерам, Україна досі є. І ми з вами є. І це головне. Ми продовжуємо жити, працювати і підтримувати наше військо. А наші захисники продовжують в надскладних умовах стримувати окупантів, відправляти на концерт до Кобзона. До речі, окупантам це чомусь не подобається. Причому так сильно не подобається, що вони вже не бояться про це говорити навіть публічно. І Путіна не бояться. Хоча, а чого боятися, якщо додому все одно не повернуться, судячи з тих кадрів. Вот. Так мы наступаем на Купинск, который Герасимов уже 2 раза взял. Вот техника наша побитая и сгоревшая. Просто тупо бросили. А щоб таких кадрів було ще більше, підтримуйте Збройні Сили України, щоб вони вибивали окупантів з нашої землі. Бо їм тут не місце. Ну і не забувайте, ми обов'язково вистоїмо. А вони будуть покарані. Покарані за все те, що роблять з нами та нашою країною. А от про нові волання на болотах я традиційно розкажу у наступному випуску. Тому не забудьте підписатися на наш канал, якщо досі не з нами. І, звісно, залишайте свої вподобайки та коментарі під цим відео. Я все прочитаю. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну та до зустрічі.